Вот, ребята, записываю видео, у кого скрип в сиденье Lada Vesta. Вот у меня вот тут в этом районе спинка скрипела сильно. Сейчас я уже устранил это и вот показываю. Я-то разобрал сиденье, все, нашел это место, где скрипело. Оказалось, можно, не разбирая сиденье, вот отсюда вот подлезть. Тут такая есть труба, вот она вот, труба. Вот видите, вот она. И вот это между вот этим штырем, вот этим штырем, и вот эта пластина железная, вот она вот. Вот они натирали и постоянно скрипело. Вот между вот этим вот штырем, тут плохо видно как-то. Вот видите, вот штырь и вот эта пластина железная сверху, вот она натирала. Я ее отверткой приподнял, ну и силиконом тоже смазал. Больше скрипа нету.